Иногда месть начинается не с крика и не с удара. Иногда она начинается с тишины и терпения. Вы на канале «Голос истории». Напишите в комментариях, что по-вашему страшнее. Когда тебя наказывают сразу. Или когда долго молчат. Она не чувствовала себя предательницей. По крайней мере, сначала. Все происходящее выглядело слишком удобным, слишком спокойным, чтобы казаться опасным. Любовник был взрослым, уверенным, без лишних эмоций и требований. Он не обещал будущего и не разрушал настоящее. Он просто был рядом тогда, когда ей этого хотелось. Жена жила в ощущении контроля. Она была уверена, что все рассчитала правильно. Встречи редкие, разговоры осторожные, никаких следов и лишних деталей. Муж оставался частью ее жизни, привычной и стабильной. Он не задавал вопросов, не проявлял подозрений, не менялся в поведении. Именно это укрепляло ее уверенность, что все под контролем. Она возвращалась домой без чувства вины. Измена не выглядела для нее разрушением семьи, скорее отдельной частью жизни, о которой просто не нужно говорить. Она убеждала себя, что ничего не отнимает у мужа, что все происходит параллельно и никому не вредит. Это была удобная ложь, в которую легко поверить, если не хочешь видеть последствий. Любовник казался безопасным выбором. У него была своя жизнь, свои дела, своя репутация. Он не стремился вторгаться в ее мир и не задавал лишних вопросов. Она чувствовала себя желанной, но не обязанной. Это сочетание казалось идеальным. Никакого давления, никакого риска, только ощущение, что она снова контролирует свою жизнь. Муж в это время оставался рядом, спокойный, собранный, привычный. Он не требовал объяснений и не проявлял ревности. Его уверенность воспринималась как данность. Она не задумывалась, откуда она берется. Ей казалось, что он просто доверяет, или не замечает, или предпочитает не видеть. Она не понимала одного. Именно это спокойствие было самым опасным. Муж не выглядел человеком, который действует на эмоциях. Он не был тем, кто выясняет отношения сразу. Его молчание не означало неведение. Оно означало ожидание. Измена продолжалась ровно и аккуратно, без всплесков, без драмы, без страха разоблачения. Жена чувствовала себя уверенной и даже позволяла себе расслабиться. Она была уверена, что нашла идеальный баланс между тем, что имеет, и тем, что скрывает. Она не знала, что в этот момент ее муж уже перестал быть частью этой схемы. Он больше не был тем, кого можно не учитывать. Он стал тем, кто наблюдает. И именно это означало, что настоящая история еще даже не началась. Он узнал не в тот момент, когда все вскрылось, а гораздо раньше, когда отдельные детали начали складываться в одну линию. Не было громкого сигнала и не было явного доказательства. Было ощущение, что что-то в ее поведении стало слишком выверенным, слишком аккуратным, слишком спокойным. Он заметил, что она стала увереннее, чем раньше. Не радостнее и не счастливее. Именно увереннее. В ее движениях исчезла осторожность, которая обычно сопровождает скрытые поступки. Она больше не боялась быть пойманной, потому что была уверена. Ловить нечего. И именно это выдавало ее сильнее всего. Он не проверял телефон и не устраивал ловушек. Ему не нужно было подтверждение в привычном смысле. Он видел паузы, которые появлялись не к месту. Знал, какие взгляды означают отсутствие, даже когда человек физически рядом. Он уже проходил через это в других формах. В бизнесе, в людях, в предательствах, которые не объявляют заранее. Осознание пришло тихо, без злости, без вспышки. Оно было похоже на щелчок, после которого все встало на свои места. Он понял, что в ее жизни появился кто-то еще. Не случайный и не временный. Кто-то, кому она доверила ту часть себя, которую раньше берегла для дома. Первым желанием было поставить точку сразу, закрыть вопрос, обозначить границу, заставить ее говорить. Но это желание ушло так же быстро, как появилось. Он понял, что разговор даст ей возможность защищаться, оправдываться и контролировать ситуацию. А он больше не хотел играть по ее правилам. Он выбрал молчание.
Не как слабость, а как инструмент. Он продолжал жить так же, как раньше. Спокойно, ровно, без резких движений. Он не менял привычек и не задавал лишних вопросов. Со стороны ничего не изменилось. И именно это позволяло ему видеть больше, чем если бы он показал, что знает. Внутри него происходила перестройка. Он перестал воспринимать ее как партнера, с которым нужно делиться сомнениями. Он начал смотреть на нее, как на человека, сделавшего выбор. Это убрало эмоции и оставило ясность. А ясность была для него куда важнее. Он стал наблюдать не за ней, за ситуацией вокруг нее, за тем, как она реагирует на звонки, как меняется ее настроение, когда она возвращается, за тем, что именно дает ей это новое спокойствие. И постепенно он понял, центр истории не в ней. Центр был в другом мужчине. И тогда муж впервые за все это время улыбнулся про себя. Потому что понял, если бить, то не туда, где ждут. Он не собирался разрушать дом и не собирался ломать ее напрямую. Он решил разрушить то, ради чего она рискнула всем. И именно в этот момент измена перестала быть для него личной трагедией. Она стала задачей. Он не стал искать его напрямую. Не из осторожности, из принципа. Прямые действия оставляют следы, а ему нужна была чистота. Он начал с информации, которая лежит на поверхности, если знать, где смотреть. Имя всплыло быстро, затем круг общения, род деятельности, привычки. Ничего тайного. Просто жизнь человека, который привык чувствовать себя в безопасности. Любовник выглядел надежным, уверенный, собранный, без показной бравады. Он не был безумцем и не был романтиком. Он был расчетливым и прагматичным. Именно таким. Обычно доверяют. Именно к таким тянутся, когда хочется стабильности без обязательств. Муж понял, выбор жены был логичным, и от этого становилось только холоднее. Он стал смотреть глубже, не на внешнюю сторону, а на фундамент. Где этот человек зарабатывает, на чем держится его уверенность, что для него критично. Деньги, репутация, связи. У каждого есть точка опоры. И у каждого есть слабое место, которое не принято афишировать. Муж не спешил. Он позволил информации накапливаться, складываться в цельную картину. Он понял, что любовник слишком уверен в своем положении, слишком спокойно ведет дела, слишком привык, что мир подстраивается под него. Такие люди редко готовятся к ударам из тени. Жена тем временем продолжала жить своей двойной жизнью. Она не замечала изменений в муже, потому что он не давал поводов, он оставался внимательным, ровным, привычным. Его молчание она принимала за неведение. Это делало ее расслабленной. А расслабленность – самая удобная среда для ошибок. Муж же действовал иначе. Он не вмешивался в их связь напрямую, не следил, не ограничивал и не намекал. Он позволял ситуации развиваться. Ему было важно, чтобы любовник чувствовал себя максимально уверенно, чтобы не искал подвоха и не готовился к защите. Постепенно муж понял главное – разрушать человека напрямую не нужно. Достаточно убрать опоры, на которых он стоит, и тогда все остальное рассыплется само. Он знал, как это делается, не из злобы, из опыта. Он выбрал момент, не резкий и не показательный, такой, который будет выглядеть как обычная цепочка неудач. Без имени, без подписи, без явного источника. Просто обстоятельства, которые вдруг перестают складываться в пользу одного человека. Любовник еще не знал, что его уверенность уже начала трескаться. Жена еще не понимала, что центр ее спокойствия вот-вот исчезнет. А муж уже не сомневался. Он выбрал правильную точку удара. И самое важное, он по-прежнему не трогал ее. Потому что настоящая месть начиналась не дома. Сначала это выглядело как мелкие сбои. Ничего такого, на что стоило бы сразу обращать внимание. Сорвалась одна договоренность, перенесли встречу, исчезла привычная уверенность в завтрашнем дне. Любовник отнесся к этому спокойно. Он привык считать подобные вещи рабочими моментами, которые решаются сами собой. Но сбои начали повторяться. Он стал чаще задумываться, реже улыбаться, дольше задерживаться в телефоне. Его уверенность не исчезла сразу.
Она начала трескаться по краям. Те, кто еще недавно охотно шел навстречу, вдруг стали осторожными. Партнеры начали задавать лишние вопросы. Появилось ощущение, что кто-то смотрит со стороны, не вмешиваясь напрямую. Жена почувствовала изменения раньше, чем он сам их признал. В его голосе появилось напряжение, в жестах нетерпение. Он стал реже выходить на связь, чаще отменять встречи. И впервые за все время она почувствовала страх. Не за брак, не за мужа, а за того человека, который стал для нее символом стабильности. Она пыталась успокоить себя. Говорила, что это временно, что у всех бывают сложные периоды. Но внутри росло тревожное чувство. Что-то идет не так. Слишком много совпадений. Слишком резкие перемены для человека, который еще недавно казался неуязвимым. Любовник начал отдаляться. Не потому что хотел, потому что был вынужден. Его жизнь стала требовать полного внимания. Он больше не мог быть для нее тем спокойным островом, которым был раньше. Его собственная почва уходила из-под ног, и он впервые оказался в роли человека, который не контролирует ситуацию. Муж наблюдал со стороны. Он не ускорял события и не вмешивался лишний раз. Все происходило ровно так, как он рассчитывал. Без давления, без резких движений. Он знал, когда рушатся опоры, человек сам начинает совершать ошибки. А ошибки всегда заметнее, чем действия. Жена все чаще ловила себя на том, что ждет сообщений, которые не приходят. Впервые за все это время она почувствовала себя зависимой. Та самая уверенность, ради которой она рискнула всем, начала исчезать. И вместе с ней исчезало чувство контроля. Она начала сопоставлять факты, вспоминать спокойствие мужа, его молчание, его ровное поведение. Ее догадки еще не имели формы, но внутри уже возникало понимание. Происходящее не случайно. И если это так, значит, все намного серьезнее, чем она думала. Любовник оказался не жертвой обстоятельств, а частью чьего-то плана. Жена еще не была готова принять, чьего именно. А муж уже знал, следующей будет тишина, потому что настоящая месть всегда выглядит как совпадение. Он исчез не сразу. Сначала просто перестал быть доступным. Сообщения стали короче, ответы реже, паузы длиннее. Потом пропали встречи, которые раньше казались незыблемыми. Любовник словно растворялся, оставляя после себя ощущение недосказанности и тревоги. Жена пыталась объяснить это занятостью, стрессом, временными проблемами, но внутри уже росло понимание. Это не временно. Когда она наконец осознала масштаб происходящего, стало слишком поздно. Его жизнь рушилась не хаотично, а последовательно. Сначала репутация дала трещину, затем исчезли деньги. Потом люди, которые еще недавно считались надежными. Он перестал быть тем, кем был, а вместе с этим перестал быть для нее опорой. Жена впервые за все это время почувствовала настоящую пустоту. Не одиночество, именно пустоту. То чувство, когда рушится не связь, а иллюзия, ради которой ты рискнула всем. Она поняла, что тот, кого она считала сильным и стабильным, оказался уязвимым. И эта уязвимость была не случайной. Мысли начали складываться в одну линию. Спокойствие мужа, его молчание, отсутствие вопросов, отсутствие подозрений. Все это больше не выглядело доверием. Это выглядело выжиданием. Она вспомнила, как он никогда не действовал импульсивно, как всегда предпочитал решать вопросы так, чтобы результат был необратимым. Ее охватил страх. Не панический, а холодный. Она поняла, муж знает. Не догадывается и знает. И он не стал бить туда, где ждут. Он не стал разрушать семью, не стал требовать объяснений, не стал унижать. Он выбрал точку, где боль будет максимальной, но выглядеть она будет как череда неудач. Любовник исчез окончательно, без прощаний и без попыток что-то объяснить. Он не мог больше быть рядом ни как мужчина, ни как опора. Его мир рассыпался, и в этом мире не осталось места ни для нее, ни для оправданий. Жена посмотрела на мужа другими глазами. В его поведении не было торжества,
и не было злости. Он оставался спокойным, внимательным, почти заботливым. Но теперь это спокойствие пугало сильнее всего, потому что она знала. Он сделал выбор, и этот выбор был уже реализован. Она не сказала ни слова, и он не сказал ни слова. Между ними повисло понимание, которое не нуждалось в подтверждении. Она знала, что разговор не изменит ничего. Он знал, что разговор не нужен. Иногда самая страшная месть — это когда тебя не трогают напрямую. Когда разрушают того, ради кого ты предал, и продолжают жить рядом, зная, что ты все понял.